Ну что, иду я наконец, короче, забирать блок. Саня позвонил, все готово. Посмотрим, что там получилось. Вот, обошлось мне это все в 2 раза дешевле. Я говорю, сначала поломалось, короче, 4-е положение печки. Перестало, ну, ее выбило. Поменяли предохранитель, где-то ездили месяц, наверное, никаких проблем. И тут, короче, закон подлости. В самый неподходящий момент стукнули морозы 30, и она просто поломалась. Я вышел в магазин, сажусь, бамс, печка не врубается. Пока машина теплая была, быстро долетел, короче, до дому. Вскрыл, думал опять очередной раз поменять предохранитель. А там кусок расплавленной пластмассы вот в этом самом блоке. И вот эта ячейка, блин, куда сувать. Просто предохранитель, он не держится, все. Вот, начал звонить по магазинам. Такой стоит около 3 новый. Ну, сам блок предохранителя, вот. Через знакомых там мне подсказали. Вышел на Саню. Он говорит, тащи. Я говорю, тебе посмотрю все, выведу. Посмотрим, короче, что получилось. Поэтому, блин, что-то одна череда за другой пошли. Сначала гидрокомпенсаторы, я за них тоже расскажу. То есть, какие последствия вообще получились в связи с этим стуком. Хотя мне все говорили, да что, гидрики, там каждый второй невовод, у кого не спрашивал, ничего страшного. Типа, стучат, поменяешь, да и все. Ага. Хрен на нос, как говорится, блин. Сейчас я все расскажу, какие последствия произошли из-за стука гидрокомпенсаторов. Вот у нас такая красота. Прости нас, Господи, грешных и сохрани. У нас еще этот после новогодний выхлоп до сих пор здесь. Такого вы точно не видели. О. Только не плюйся. Не-не-не, дядя. Этот северный верблюд, блин. Сапа. Айфон проглотит. Тебе пустыню надо, блин. А ты на севере. Вон адаптировался, шерсть какая. Это ладно. Воин. Во какая красота у нас. Короче, продолжим. За эти 2 поломки я расскажу в одном ролике. Выложу. Потому что половина, короче, материала, то, что снимал, как Саня ездил, как он все там ремонтировал, у меня потерялось с этими облаками Google. Короче, ушло в сторону моря. Поэтому все в один выложу. То есть, как бы, что осталось, там, фотографии или там смонтирую. Ну, что произошло с этим блоком предохранителей. Пугают. Говорю, все как снег на голову. Долбили гидрики. Всем не говорили, все нормально и так далее и тому подобное. Ладно, хрен с ним. Но они уже начали вообще, короче, калашматить как трактор. У меня уже сердце не выдержало. Поехал, короче, к мастеру. Разобрали и просто офигели. Вон как выглядело. О. Вот какие они должны быть. А вот. Это все нагар, да? Да. Ну это нагар только из-за масла, может быть, да? Ну это масло, наверное. Ебать. Ну и что, распредвал? Все блестящее, новенькое, блин.
Бензинка одна, вот две. Да, да. Блин, трындец полный, блин. Рекомендую, блин, при стуке их сразу же ехать, блин, нафиг на станцию и не надеяться на авось. У нас, блин, сложились так довольно-таки печальные последствия в связи с этим стуком. То есть, короче, сожрало ротор. Они продаются только комплектом. Комплект обошелся в 1600. Но это еще не самое страшное. Начали разбирать дальше, блин. Схавала распредвал. Вот эти кулачки. Их просто съела. То есть он тоже под замену. Полностью распредвал. Всему виной, блин. Не знаю, масло не я заливал, короче. Херовое масло. И можно сказать, нам повезло. Потому что, короче, могло произойти, что прогорел бы клапан. Это все вытекающие последствия отсюда. Это капитальный ремонт двигателя. Поэтому не экономьте на масле, блин. Лейте хорошее и меняйте вовремя. 8000 все под замену. Тем более, блин, у нас 30% брака на на рынке там автомобильном. В общем, пипец котенку срать не будет. Накрылся блок предохранителей. Вот что стало. Просто даже... Фу, наконец-то свершилось. Короче, снял я этот блок. Задолбался на морозе, блин. Неудобно, не подлезть туда. Это вообще жесть, блин. Вот, короче, что стало. Все расплавилось. Либо покупать блок целый 2700. Либо вот как бы мне человек сказал, что откуда-то выведет слот под предохранитель, под печку. Посмотрим, короче. Ну, сейчас все шелестит. Мотор шепчет. Печка работает на всех 4 положениях. И вот Саня еще сказал, вот по поводу, возвращусь к этому блоку предохранителей. Короче, сказал, не факт в том, что ты купишь новый и у тебя не повторится такая фигня. Они, короче, какие-то фиксные, слабые. В магазине тоже там у ребят знакомых спрашивал, но они вот с запчастями, а у них все стараюсь покупать, то есть как бы это. Говорит, блин, чуть ли не болезнь у них в Шевроле вот такая фигня, короче, вот сгорает. Вот сейчас зимой нагрузка большая, короче, на печку, и вот это не выдерживает. Слабое место, короче, у них. Но он сделал, вот как бы сказал, на совесть. Говорит, думаю, что даже, блин, лучше, чем на заводе. Будем надеяться, как говорится, его слова да богу в уши. Ну, парень толковый, то есть, как бы, нормально. Короче, дай бог здоровья Сане, блин. Я говорю, единственное, блин, жесть это то, что все это произошло в 30-градусный мороз, блин, а без машины никак. То есть я вот как бы сам во дворе разобрал, отвез ему, вот он мне на следующий день отдал. Я засовывать-то сейчас все на место, ну просто офигел. Все деревянное, блин, как бы не очень удобно там лазить, подлезть тяжело. Мы все подключили, короче, все сделали, все работает, блин. Дай бог здоровья Сашке, блин. Не перевелись еще кулибины, блин, нашей Руси. Предохранитель, ремонт, короче, вышел, ну, в 2 раза дешевле, потому что сам блок только стоит, короче, 2700, около 3000, да, я в пару мест позвонил, ну, так, для сравнения. Вот. Ну, там разные производители, плюс-минус 200-300 рублей, там, кто что накручивает, не знаю. Это, во-первых. Во-вторых, вот 100%, вот у меня электрик, который, да, он не русский товарищ, ну, на родину уехал, в Азербайджан, то есть его нету, вот кому я могу доверить, да, допустим, автомобиль. 100% заедь там на любую какую-нибудь другую станцию, а тем более, если там типа официальных дилеров, там тебя 3 шкуры сдерут. У официальных дилеров-то это понятно, а вот такие шкуродеры, как Шарашкины конторы, там начнут там, о, да тут по электрике, тут пипец, блин, только за работу хрен знает сколько возьмут. Поэтому как бы это, тоже такое дело, блин. Если бы руки, блин, с того места росли бы у меня, то было бы, конечно, намного все проще. А так приходится обращаться постоянно. Ну, слава тебе, Господи, вот, все работает. Дует. Синоптики нас тоже, блин, дурят, блин. Обещали, морозы уйдут.
Что-то ни хрена не падают. Не, упали, как бы 30-ки-то нет, но все равно холодно. На выходные обещали 6 градусов, сейчас градусов 18. Я вот все поражаюсь, блин. Как вот так вот, а, закон подлости. Да надо было в 30-ку поломаться печки, но это же триндец, блин. Я как вспомню эти как я разбирал, блин, на морозе, это меня аж, блин, в дрожь бросает до сих пор, блин. Да. Такие вот тра-ля-ля. Заскочим, посмотрим, что там в гараже. Может, снежок надо убрать. А то потом прицеп не вытащить, заметет все. Ну да, надо бы почистить. А то потом с каждым разом все больше и больше. Рыбалкой пока вот все как-то не срастается. Ну, во-первых, глухозимье, куда не звонишь, блин, я говорю, в радиусе там 200 километров, да, допустим, в разные стороны. Там знакомый, везде глушняк полный. И тут еще с машиной геморрой, то одно, то другое, блин. Вот, но я думаю, что на этой неделе мы постараемся выбраться куда-нибудь. В принципе, вот как со слов вот таких старых людей, да, в деревне, вот я с мужичком разговаривал, с дедком, он говорит, по большому счету, вот после крещения, да, после 19-го, начинают какие-то ключи там открываться, бить, и вода начинает меняться, и рыба начинает уже шевелиться, то есть уже все, размораживаться начинает, то есть движение это наше рыбацкое. Вот, но в конце февраля, уже ближе к марту, я думаю, что по-любому должна пойти жара в хату. И вот на рыбалку сейчас, когда будем выдвигаться, хочу все-таки поехать на озеро, ну, проверить вот эти сетки, телевизоры, как они еще называются, верша, морда, сетка, телевизор, посмотреть, как они работают. Ни разу вот не ловил, ну, вот ролик есть, я ловил на них, но там было большое течение, то есть у нас нифига не получилось. То есть ставишь, их сносит не поперек речки, а, блин, вдоль, разворачивает. Никакого омута мы там не нашли, чтобы как бы это самое, без течения. Поэтому попробуем на озере. Закормим, потестируем. Потому что так вот вещь, ролики тоже смотрю, люди ловят реально как бы. Не знаю, я взял ячу большеватую, наверное, 25. Это только, блин, на ельца крупного, а там у нас... Ладно, загадывать не будем, короче, глянем. Еще, наверное, до отъезда пару штучек возьму. Они недорогие, там в районе 130 рублей. Одна вот такая морда. Сетка, телевизор. Вот, возьму еще пару штучек и потом поедем, не знаю, с Васькой Фартовым или с батей, или с Вовкой. Там разберемся ближе к этому делу. Говорят, февраль у нас адский будет. Ветра, снегопады, морозы. Короче, за всю зиму отомстит. Толком-то зимы не было. Лед тонкий. Он, когда позавчера, короче, на реке застрял, ну, не на санкционированной, короче, переправе там в одну деревню. Ну, это буквально там в черте города переправа. Ну, на окраине города, можно сказать. Буханка поперла, короче, и села, ну, немного провалилась под лед.
Поехал, короче, трактор помогать. И нахрен мужик, короче, ушел, блин, на тот свет, короче, каблучками щелкнул нахрен. Вытащить хотел, помочь, короче. Ну, лед тонкий, пипец, зимы не было. И говорят, весна будет очень ранняя. Не знаю, посмотрим. Блин, если вот не знаешь мест, то опасно даже будет на лесные речки идти. Потому что, блин, провалиться, блин, вообще как бы проще простого. Что творится с погодой, фиг поймешь. Блин, еще, короче, Юрка позвонил. Ну, с Простоквашино, Юрбас, Карабас, блин. Пипец. Ночью, говорит, Буська приползла. Ну, кошка-то в роликах была рыжая-то. Приползла, короче, погрызанная собакой, блин. Задние ноги отказали. В боку дыра. Какая-то гематома, короче. Пришла, короче, к Ладе в коридоре на коврик легла на пальто. Лада ее пустила, сама пошла в коридор. Вот он ее домой занес, короче. И пипец, там буквально спустя 2 часа, короче, умерла. Жалко, 10 лет кошки, вообще хищница была, блин. Блин, настроение испортилось, блин. 10 лет ни одна собака не трогала. Ну, говорит, что с другой деревни какая-то там лайка, блин. Пипец, блин. Говорю, 10 лет она собак сама гоняла. Во двор никто не подходил. Просто, блин, кидалась, ломились. Ну и как бы вот собаки в деревне приучены. Они вот не трогают кошек. Потому что знают, они все с кошками рядом живут. То есть, как бы, это, наоборот, там даже жратвой делятся. Вот. Я даже вот по Ладе вот смотрю по нашим. А тут, блин, пипец какой-то этот. Не знаю, как хорошо не морозы, она бы где-нибудь, наверное, замерзла бы, даже не доползла. Ну, до дому доползла. Даже поднялась на ступеньки, как бы. Да, жесть, блин. Короче, все это удовольствие влетело, ну, вот по гидрокомпенсаторам, распредвалу 8 штук. Это еще с учетом того, что с меня просто по-божески взяли, то есть за работу. Вот такие траля-ля. Любая неисправность надо сразу проверять, нахрен не запускать. Я говорю, я еще просто балбес, блин, послушал. Как бы спрашивал же у людей, вот у кого там Нивы. Я говорю, ну вот, говорит, да что, гидрокомпенсатор, ничего такого страшного, постучат, нормально. А видите, как получилось, как бы все плачевно. Я говорю, это еще с учетом того, что, можно сказать, повезло. Прогорел бы клапан, это была бы же пень. Все, капиталка. Так что, друзья, товарищи, лейте, блин, хорошее масло, качественное, на этом не экономьте. Вот какой он мне посоветовал, я вам фотку вот сейчас скину в ролике. Вот он говорит, как бы хорошее масло, ну, нормальное. Вот. Не знаю сейчас, чему верить, какому производителю, потому что, я говорю, 30% брака, вот у меня запчастями люди занимаются, они едут в этот Тольятти, блин. Ну, вот в магазине продают, типа, завод, не завод, да и хренушки-то тамушки, там, бля, никакого завода вообще не пахнет. Все они покупают на рынке. Также просто единственное, у кого-то там свои вот эти поставщики, продавцы, то есть кому они доверяют там, но 30% брака, 30% брака, они говорят открытым текстом. Вот так вот отечественный автопром работает. Так что, друзья, не экономьте на своих железных конях. Как говорится, скупой платит дважды, это так и есть. Все делайте вовремя, меняйте вовремя, масло покупайте хорошее и так далее и тому подобное.